начинается вот ток Т1 У вас есть опыт рисования этих репер. Давайте нарисуем совместно вот эту кривую, употребляем. На этом участке работают транзисторы Т1 и Т4. Да? И ток через источник будет протекать через транзисторы вот таким образом. То есть через источник протекает вот этот кусочек тока транзистора Т1 и Т4. Согласны с этим, да? Да. Теперь... У нас включились диоды D2, D3 вот на этом участке. И какой ток будет протекать? Ну там по ну, да. То есть ток вот этих диодов, да? Ну как он будет вот на этой петле расположен, да? Вот. То есть он будет вот так располагаться, Вот с отрицательной поскольку ток протекает навстречу к этому току, которую мы взяли за положение. форма тока, потребляемая от источника питания, будет вот такой. <тан> Почему? -ток. Вот Т2, Т3. Он будет протекать, мы же взяли вот через Т1 и Т4 вот в таком направлении, да? И взяли его за положительное направление, да? Ток через транзистор Т2 и т в таком же направлении его нужно в сторону положить <связывается> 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 то есть токи через транзисторов имеют вот такое направление а токи через диоды вот такое направление поэтому получилась вот такая кривая вот такая кривая ну и эта кривая если ее разложить будет иметь постоянную составляющую постоянную составляющую. Это ток, постоянная составляющая, определяет нам активную мощность, которая выделяется нагрузкой. Существует такое понятие баланс активных мощностей. Вот запомните. Он э очень часто применяется при решении определенных задач. Баланс активных мощностей. То есть активная мощность, потребляемая на входе, обязательно должна быть равна активной мощности, потребляемой, э, выделяемой на выходе. На выходе. Вот в этом заключается баланс активных мощностей. В нагрузке выделяется активная мощность. Вот на, этой, на этом сопротивлении рассеивается активная мощность. И вот эта вот активная мощность как раз будет произведение вот этой постоянной составляющей его, умноженной на источник питания, то есть Pd, и он будет равен P нагрузки активной мощности выделяемой нагрузки. Если бы нагрузки не было, что тогда бы в этой кривой отсутствовало? Нагрузки какой? Если нагрузки не было, мы работаем только на индуктивность. Не было постоянно составляющей. Тогда бы не было вот этой вот активной составляющей, ну давайте ее обозначим как ИД. То есть активная вот эта составляющая только была бы равна. И в нагрузке нет активной мощности, не выделяется она, так. то мы не потребляем активную мощность и источник питания. Вот это вот свойство, оно часто используется при расчете ряда схем. Поэтому забудете. Баланс активных мощностей. Мощность потребляемая на входе должна быть равна мощности, выделяемой на выходе. Но только активные мощности. Реактивные мощности здесь уже не соблюдают. То есть мог отдавать мощность и, вернее, ток одного направления пропускать и ток другого направления. Какие источники обладает двусторонний проводник? источник Е, выполненный на аккумуляторной батарее, это идеальный источник двусторонней проводимости. Но, как правило, реально мы питаемся от сети переменного тока. То есть мы это постоянное напряжение получаем из сети переменного напряжения путем выпрямления этого переменного напряжения и делаем его постоянно. Вы примите. Обладает двусторонней проводимостью? Да. Он не обладает. На то он его в одну сторону выпрямляет и все. То есть выпрямитель не обладает вот этой двусторонней проводимостью. Поэтому, чтобы придать ему свойства двусторонней проводимости, мы выпрямитель наш на выходе включаем емкость фильтра. И величина этой емкости должна быть такой, чтобы обеспечить протекание тока вот через вентиль обратного тока в обратном направлении, ну а вот этот прямой ток через транзистор будет потребляться от источника. Таким образом, когда работают вентили обратного тока, этот ток замыкается не через источник, поскольку там пути нет, там вентили стоят, да? и через эти вентили мы в обратном направлении не пропустим ток, то этот ток замкнется через эту емкость и будет стремиться ее подзарядить. И на емкости будут, когда работает вентиля разного тока она будет подзаряжаться а потом когда основной телескоп она и на ней будут пульсации вот этого высокочастотного тока оттока тока нагрузки оттушена. ну и величина к этой к этой емкости выбирается исходя из тока нагрузки и допустимого уровня пульсации, ну который мы с вами зададим, да? Ну, задали, допустим, 10% или 20% пульсации. И вот током нагрузки эта емкость будет перезаряжаться то в одну, то в другую сторону. И мы выбираем, исходя из этого тока, величину этой емкости. То есть если у нас источник питания не обладает двусторонней проводимостью, то мы ставим вот эту емкость с фильтра. И тогда мы к этому источнику как бы придаем свойство двусторонней проводимости. То есть он как бы может Не источник, а вот этот комплекс обеспечивает нам вот этот ток переменный извини постоянного В смысле высокая частота выходного напряжения. И через нее замыкается этот высокочастотный ток, и в ней будут потери от этого тока. И чтобы э, потери этих снизить ну, выполняются емкости со специальным диэлектриком. Специальным диэлектриком и эти емкости оказываются довольно дорогими, довольно дорогими. Ну и как показывает практика, э, эти фильтровые емкости примерно по стоимости и габарита составляют одну треть от стоимости и габарита инвертора напряжения самого. То есть это вроде бы фильтровой конденсатор электролит, но он значит вопросы по мостовой схеме есть но ну, можно сделать и полумостовую схему однофазового значит ну, вот э, вот эта вот пара где фронтистов диод и Внизу тоже транзистор, диод, называется вот это стой. Time. разбиваем на две емкости и включаем вот таким образом. То есть эту банку разбиваем на две и включаем последовательно и подключаем нагрузку к средней точке емкости. existe três fases Нагрузка активная и активная включается вот таким образом. Значит, это ZA, ZB. 4, D1, D2. Источник питания и обязательно пикровая емкость С Съемкъв и так. Да. двигателя переменного тока и даже выполняется в интегральном исполнении. То есть вот эти все шесть ключей расположены на одной подложке, на одной подложке ну, ставятся на какой-то общий радиатор, поскольку все транзисторы изолированы, и подается, подаются импульсы управления. И если, когда были, выполнялись инверторы напряжения на это не полностью управляемый прибор. И для того, чтобы его выключить, необходимо было создавать искусственный узел искусственной коммутации, который включал в себе емкость, и дополнительные тиристоры, называемые коммутирующие, которые в нужный момент эту емкость подключают как обратное напряжение тиристора, и он представлял из себя шкаф. Ну, ну как же это? Ну, представьте, ну, такой шкаф, примерно управление двигателем, ну, 100 киловатт, Сам двигатель, ну, ну вот как 100, то есть 100 киловатт, ну, чуть поменьше. И такой вот шкаф, ну, как трехскорчатый шифарик. Представляете, да? Вот габариты Преобразователь и двигатель. То, когда сейчас стали э, эти инверторы выполнять вот, в интегральном исполнении, то этот преобразователь уменьшился настолько, что он располагается прямо на двигателе, на двигателе. И вот там есть на двигателе, если вы видели, коробка, которая подводятся провода. Ну, он примерно вот, там, ну, раза в два больше, чем эта коробка, ну, прям садится на двигатель, три конца подводятся, и управление вот таким двигателем. Настолько все минимизировалось и приняло нужные габариты. То есть, все сейчас, ну, практически все двигатели переменного тока управляются от преобразователей частоты. Для того, чтобы обеспечить оптимальный режим работы двигателя, сэкономить электроэнергию, а, вот эти все двигатели асинхронные и синхронные выполняются управляемые, питаемые преобразователи. И в этом случае ну, есть какой-то эффект в экономии электрической энергии. Ну, самое простое, вот, высотные ну, дома, и перед каждым домом стоит такая будка, где стоит э, система насосов подкачивающих для того, чтобы качать воду на, на самый высокий, ну, на, на верхний этаж. Днем нужно, расход большой, например, там, или вечером, или утром, расход воды большой, двигатель должен и насос работать на полную мощность, чтобы обеспечить расход нужной воды. Двигатель работает с полной мощностью, но когда ночь, употребление воды меньше, двигатель работает уже с меньшей скоростью и вот в Китае все систему управления, мы ну, обеспечим экономию и ну, Самый простой бытовой пример применения вот таких преобразований. Так, ну ладно, на этом мы закончим, а построим пюре только по напряжению будет схеме. На следующий день.